Моя земля, услышь меня, земля. Я восстаю молитвами предтечи и Илии, и даже если я не полностью пока вочеловечен, и мысли вязнут словом на губах, пытаясь обрести иную форму, услышь меня, ведь я твой тленный прах, вместилище всех твоих норм и формул. Я микрочип, одаренный душой. Я — это ты, стремящийся в небо. Лишь кажется, что я такой большой. Величие земное столь нелепо, что можно было бы вовсе замолчать и плюнуть кровью на свою эпоху, скользящую по лезвию меча, но все еще живую. Слава Богу!